Хати, мужчинам приходится заниматься воспитанием детей. Привет, Вован. Здорово. Че поникший? Да происшествие у нас на днях. Представляешь, звонок в дверь. Я открываю. Ага. Стоит пшено вот такое, от горшка до вершка, бантики наружу, ну лет семи, женского пола. И главное, так говорит мне, Аленя выйдет. Да ты что? Даже! Ну, а? представляешь, а мы ж только спать легли. Это ж она пришла в 9 часов утра. Ну, мы с Лариской просто всю ночь отмечали годовщину второго поцелуя. Худели, голова вот такая. Да. И я ей говорю, ну, не Лариски, малой, а? говорю, а не рано ли тебе, а? Говорит, солнце только взошло. О. Это еще ничего. Вот твой Ленчик вырастет, и ему всякие озабоченные личности начнут пороги оббивать. А ты ему так строго будешь говорить, чтоб к одиннадцати был дома. А я так и сказал, чтоб к 11 был дома. А ей говорю, ты будешь провожать, а? А она, знаешь что? Я не знаю, говорит. Нас там много будет. Как тебе? Им же наплевать на папино ранимое сердце. Просто не знают, как оно по ночам кровинушкой-то обливается, а? а? это только начало. Это только начало горького пути. Вот сколько твоему Ленчику? Шесть? Да. Вот, шесть, шесть. А ты подожди, подожди, пока он вырастет. Вырастет, вот тогда ты заплачешь вот такими горючими, настоящими слезами, когда придется его женить на чужой женщине. Придется. Ну, ну, жизнь, жестокая вещь, Баван, жестокая. Ну, держись, брат, держись.